слушал. Вот. Я хочу резюме, понимаете, стороны в сторону шатать, это не дело. Вы простите меня. Понимаете? У меня время тоже деньги. Понимаете? Если я пришел, я хочу тоже получить информацию, как и каждый должен. С вас не брали. Но какую информацию? Я вам рассказываю. Мы монетизировали это Давайте, мероприятие для Вы вас, все для очень себя. терпеливо рассказывают свою точку Поэтому и зрения. получается. За что мы платим деньги? Давайте. Вот не слушай. Давайте. Можно я вас веду? Это понятно. Немножко Олег, может что помочь ты без идея? Я просто не из среды художественной, я маркетолог, я по другую сторону вопроса. Вот и так случилось, Саша знает меня, что я как раз оставила вот эту коммерцию, мне дошла до определенного этапа, самореализовалась, как, как бизнес-леди, условно говоря, и наигралась в это, да, и подумала, что я хочу дальше. Все бросила, ушла, уволилась, поменяла номер телефона, там, фамилию, абсолютно на пике карьеры, практически спрыгнула с поезда. И пошла в эти тусовки, йоги, хиппи, там, вот просто к людям, которые просто абсолютно антиденьги. То есть люди, которые противопоставляют творчество благополучию. То есть я буду творить, если я не буду там кушать в Макдональдсе, ездить на Лексусе. То есть это у людей как бы два мира, либо я творческий, либо я потребитель. И я ушла к творческим от потребителей. И мне через какое-то время стало дико досадно. Почему люди, которые реально созидают, делают крутые благотворительные проекты, занимаются там, не знаю, бездомными, собачками брошенными, там, детьми-инвалидами и так далее, люди, которые реально что-то реальное в жизни делают, почему они должны ходить в дырявых ботинках зимой? Или они живут в коухаузингах, заходишь, у них там просто дурдом, 10 человек, очередь в ванну, каждый из них бриллиант, талантливый человек. Что им мешает, не знаю, сесть в теплом паркинге в автомобиле, поехать в свою художественную мастерскую? И у меня ответ пришел такой примерно, что, знаете, вот в самолете есть инструкция. Сначала наденьте защитную маску на ребенка, на себя, а потом на ребенка. Человек, которому реально тяжело жить физически, да, деньги, место, не знаю, здоровье, питание, как он может помочь миру, да, вот эти благотворители, ребята, которые стоят за очень крутыми проектами, они реально, они живут в таких условиях. И вот то же самое о художниках, да, говоря. То есть важно все равно стоять твердо на земле, кушать хорошо, питаться хорошо, следить за здоровьем, не противопоставлять физическое духовному. И вот, не знаю, как-то поможет моя точка зрения здесь разрешение конфликту. Вот, но... Друзья, давайте, у нас наверняка еще есть вопросы, короткие вопросы, конкретно какому-нибудь спикеру, и буквально минуту на ответ. А тут Павел как раз хотел высказаться. Я бы хотела послушать, вот, если можно. Минута, Павел. Про энергию там хорошо.